Добрый день, друзья! Сегодня мы снимаем нашу тренировку по скандинавской ходьбе не в парке городском, а в лесу на берегу Финского залива. Поснимаем сегодня в разных ракурсах. Есть свои сложности, это пересеченная местность, где-то песок, где-то корни. Тяжело будет работать лидеру. Лидер сегодня Дмитрий, он как раз за кадром. Будете видеть его спину. Ну, вперед! Парни. Корень слева, обходи вправо. Ага. Давай, тут обойдем слева. Тут сейчас корень будет. Вот тут. Более приятный. Вот. Самоизоляция на даче позволяет нам совершать такие прекрасные прогулки по лесу. Здесь не встретишь людей, зато очень много свежего целебного соснового воздуха. Оп. Сейчас вы видите передо мной лидера Дмитрий. Остатком зрения я успеваю заметить его движение. Ну и, конечно же, помогает подсказки.
Ну и звуки шагов и работа палками. Тоже дополнительный ориентир для слабовидящих спортсменов. Прекрасный вид, друзья, не правда ли? Это я не про спину Дмитрия. Право корень. Союз поддержку работает. Конечно. Вот, работа на пересеченной местности усложняет тренировочный процесс, добавляет нагрузки, песок, корни, неровный рельеф, все это. Много корней. Ага. Все это добавляет нам нагрузку и является Еще корень. хорошим тренировочным эффектом. Корень, корень. Вот. Слышите, как шумит волна, прибой? Лазурный берег Санкт-Петербурга. Немножко прибавим темпа. Вот. Давай. Назад. Опа. Давай. Немножечко ускоримся, пока прямая. Песок плотный под ногами. Конечно, на камнях не поскочишь с большой скоростью. А по плотному песку почему не врываясь?
давай, там если камни начнутся, уже так конкретно мешающие, будем разворачиваться, либо в лес уходить. Давайте вверх пойдем. Давай. Сейчас мы на время покинем берег залива, углубимся немножко в лес и часть маршрута пройдем по лесной дороге. Опять зыбкий песок. Дима, как самочувствие? Отлично. Вот. Давно не тренировались тут в связи с эпидемиями, карантинами. Никак было не встретиться нам для ходьбы. Вот наша тренировка подошла к концу. Мы поснимали очень красивые видео в лесу, по берегу залива. Вот, если было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будет много интересного из активной жизни незрячих людей. Ну, в главной роли со мной и моими друзьями. Вот, всем удачи и не болеть. Пока.